O gal man jūs įdomus? Dešimt klauso. Tai čia persivežiuos. Žinai, jie iš karto į eterį duoda. Nesiginčiai. Bet prašau, netaip suprantate. Prieki visos masės turi stovėti milicija. Prašom, iš šitos pusės fontano visus pereiti į kitą pusę. Pirmai tam generolui tenais po nosį pakišti. O negalima stovėti aplink visą aukščiausią tarybą. И вы считаете это разрешение национального вопроса? Конечно. Слушайте, какой нет. А я за себя, какой русский быстрой езды не любит? Знаете народную прибаутку? Я ведь вы меня с русских-то убеждений не собьете никогда. Я ведь все равно не буду литовцем так коренным. Ну хорошо, почему раньше ничего не было, а теперь? А вот это я вас тоже хочу спросить. Почему раньше ничего не было, а сейчас появилось? А потому что появился Ландсбергис и его клика, и все появилось. Какая клика? Кто же могут кальбеть? В России, потому что Ельцин появился, и в России бардак пошел самый настоящий. Кто будет кальбеть? В 40-м году. Не холодно? Держись.
Ще правда ти там. О, ти колбайки, ти Корішки не чепатайки. Ну тебя гулай, на ты кричали, по филимам. Чи для турей? Я брат я своим аппаратом ходит. В чем дело? Кого фотографировать? А чего? А кого фотографировать? Можете нас фотографировать? Я скажу, меня каждый раз фотографируют, я нигде тебя не вижу. Скажите, пожалуйста. Нет. А какое вам надо интервью? Такое мы вам дадим. Neužsiminėkite anos aikštės, kur rinksis mitingas kitų žmonių. Daug jų yra gal ir neblogų, tik suklaidintų. Nereikia su jais jokio konflikto. Tegu jų mitingas įvyksta taip, kaip jie įtvarkys. Nesileiskite į jokius užkabinimus, net jeigu įžeidinėtų ar norėtų iššaukti kokį nors jūsų atsakymą. Elkitės taip, kaip visuomet. Ateikite čia arčiau, iš ten. Ačiū Jums, aš einu į posėdį. Родина наша вся Советский Союз. Вот наша родина. Обширная, большая Советский Союз. Ребята, ну что вы говорите? Мы говорим истину, правду. Говорят оккупанты русские, но вы тоже оккупанты. Точно. Здесь поляки. Да. Все оккупанты. Если поляки, то все уродил, то и Смотрим. А по-человечески мы не можем говорить. Собаки тоже. Из одного друга. А ты откуда появилась, а? С ваших. Дай документ. Дай документ, откуда ты появилась. А, вот хорошо. Так вы оккупанты. И кто нахально измушает человека, да, тот и оккупант. Национальность нагло принять. И приказываете. Подождите. Подождите, я не подожду, я документы представлю. Какие документы? От 40-го года. И отвечайте. Про что? Нет, я биться не хочу. Вы хотите биться, вот там вот и сделали. Вы рабочий, стоите, действительно рабочий, посмотрите на его. Хорошо. Gerbiami Lietuvos žmonės, brangūs Vilniečiai. Mūsų tėvynė atsidūrė sunkioje ekonominėje ir politinėje krizėje. Reali grėsmė visiems demokratiniams vertybėms. Praėjus dešiniajam profašistiniam perversmui, kurį rengė Landsbergis, Motieka, Čepaitis, Vagnorius ir kiti reakcingiausi aukščiausios tarybos veikėjai. Brangūs Vilniaus žmonės, ne tik Vilniaus, susirinko visos Lietuvos gyventojų atstovai pareikšti ryžtingą protestą rengiamam reakcionierių profašistiniam sąrašui. Lietuvos darbo žmonės yra pasiryžę apginti tarybų valdžią, demokratiją, humanizmą, materialinius savo interesus. Siūlo kritiką išreikšti darbo žmonių poziciją. Aukščiausios tarybos gyventojai Друзья, Литва оказалась в состоянии тяжелейшего экономического и политического кризиса. Возникла реальная угроза окончательного коллапса демократических институтов. Пало далеко не
Верховного Совета. Митинг, посвященный выражению нашей позиции по поводу реакционной политики Верховного Совета, объявляю открытым. Brangus Vilniečiai svečiai, buvusios mano bendradarbės ekonomistės profesorės Kazimierės Prunskienės suformuota vyriausybė atsistatydino. Kitaip ir negalėjo būti. Juk Respublikos ministrės pirmininkės postas tai ne ekskursijų su užsienio šalimis biuro vadovo postas. To geriau akis. O ką padarė mūsų Respublikos vadovai? Kazimiera Prunskienė Landsbergio patariama, net nepagalvojusi Sąjunginio valiutinio komiteto posėdyje, užtrenkė Maskvos kabinetų duris. Которую нам бросили на растерзание наше правительство, вынуждено было поднять цены, только лишь потому, что такую политику занял наш парламент. Парламентская власть в кризисе, так же, как и правительственная. Я требую распуска парламента. Требую введения президентского правления. В конце концов, порядок должен быть. Čia gudriai sugalvoja. Susiva, dabar čia tik tai. Taip, nesakau, važiuosim autobusą lauku. Gerai, 19 valandą, tvarkai. Kaip tenai buvo, dar kartą papasakot? Stovėjau ant šito. Ant kur stovėjot? Aukštinimas. Aukštinimo mane stumti. Pastumė, taip? Ir griuvot ir tada susižėdėt? Griuvau, susigalvos. Kas sapnuojasi?